Вы на канале Мир 4К. Сегодня наша вторая вылазка на данном электрофэтбайке Шенкмила. В предыдущем видео мы испытали аккумуляторную батарею. Хватило ее на 42 километра. Напомню, это двигатель 1000 Вт, 48 вольт, аккумулятор на 17 ампер часов. Сегодня мы немного прокатимся и по асфальту, и по бездорожью. В общем, поедем в лес за папоротником. Кто не знает, что такое папоротник, окей, Google, в помощь. Ну, а что касается нашей поездки, что с собой сегодня берем? Во-первых, обязательно, дорога не близкая. Здесь у меня запасная камера. Плюс ремкомплект. И самое главное, не забудьте ключ, которым вы будете откручивать, включая чего, колеса, чтобы поменять камеру. А то камера будет, а открутить нечем. Вот. Ко всему прочему, на велосипедах обычно нестандартные ключи на 15, на 18. В данном случае заднее колесо здесь на 21. Приобрел я вот такой ключ. Соответственно, он был, конечно, намного длиннее, но ни в одну из сумочек он не влазил, поэтому я его немного отрезал, и он прекрасно влезает в сумочку. Дальше, чтобы не было скучно, вот такой приемничек у нас. Смартфон с навигатором. Бутылочка с водичкой. Навигатор, потому что едем в лес. Пауэрбанки. Немного перекусить. Баллоневый костюм, потому что сейчас конец мая и самый разгул клещей. Поэтому в лес мы ходим только в баллоневом костюме, потому что клещи за него не цепляются, соскальзывают, не держатся. Фу-фу, но сколько не хожу в лес, надеваю всегда баллоневый костюм, что за березовым соком, что за папоротником. Как раз смотрели много клещей. Ни одного клеща не поймал. Если идти в каком-то тканевом костюме, зашли, вышли, штук 10 на вас однозначно будет. Ну вот, как-то так. Все, поехали. Ну вот наша скорость. Ну что, и так бывает. 5 километров проехали и на что-то наехали. А вот, о, ну как так вот? Ну что, сейчас заменим камеру. Решил я не ставить запасную камеру, решил все-таки заклеить. Вот наше отверстие. Смотрите, если у вас наждачной бумаги нету,
Берем просто ножик и вот так вот шкрябаем. Зачищаем это место, чтобы оно было ровное и немного шершавое. После этого нанесем клей. Вот такой наборчик у нас с заплатками. Кстати, тоже с Алиэкспресс. Неплохие заплаточки. Вот сюда мы уже поставили. Сейчас немного подождем. Будем собирать. Ну что, камеру заклеили, поставили, качаем. Аккумуляторный насос я, конечно, забыл дома, поэтому качаем вот этим детским игрушечным, но качает. Минут 5, конечно, потратим. До килограмма докачаем. Вообще, если есть время, то запасную камеру ставить не стоит, если у вас их там не 5 штук. Если есть время и возможность, то лучше заклеить ту, что прокололи, а запасную уже ставить на тот случай, когда такого времени не будет и нужно будет быстро поменять и куда-то дальше ехать. Если вам для того, чтобы поставить колесо, нужно перевернуть велосипед, то вот смотрите, под руль можно подложить одну сумку, рюкзак под сиденье, чтобы не ставить на землю. Ну, вот как-то так. То есть колесико мы свое закрепили уже. Вот здесь смотрите, этот провод, который идет от двигателя. Тут слишком много многоштырьковый разъем, поэтому, чтобы не целиться куда, вот лаком здесь и на папе, на маме отметили, и теперь можно вставлять, уже не перепутайте какой стороной. Ну что, мы готовы к бою. Едем дальше. Колесо заклеено, запаска не понадобилась. Ну чё, дружище? Напугались? Камыши. Болото какое-то. Ну, это с прошлого года. Вот такие камыши вырастают. А вырастают они из вот такой травки. То есть вот это вот, это тоже будущие камыши. Думать обо мне всегда, ты
I'll be holding you forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I'm feeling that I love you. You're my heart, you're my soul. Let's close the door and believe my forever, stay with you together. You're my heart, you're my soul. Yeah, I'm feeling that I love you, bro. — 18 километров проехали, получается. 18 километров. Но ехали мы не только на педалях. Помощника педалирования я поставил на двоечку, максимум 3. То есть средний уровень. Ну, в горочку помогает очень неплохо. За 18 километров, ну, смотрим на шкалу, ну, практически аккумулятор не разрядился. То есть, если ехать не на одном аккумуляторе, а ногами помогать, то, в принципе, я даже не знаю, сколько можно проехать, но 50 километров однозначно, а то и больше. Да, наверняка больше. Потому что за 18 километров смешанного такого цикла аккумулятор практически не разрядился. Что хочу сказать, проехав вот по такой дороге, по поводу вилки. В общем, такого восторга в этой вилке нету. Почему? Ну, во-первых, ноги в штанах,
люфтят. Не сказать, что сильно, но люфт заметен. И тогда, когда нужно отрабатывать мелкие камешки, вот типа такого, она не отрабатывает, а люфтит. То есть вертикального хода нету, а вот такой маятник. В принципе, это очень плохо. У меня на другом велосипеде сантуровская вилка, причем одна из самых дешевых. 2 года откатал по скалам, по камням, по горам. Никакого люфта нету, все идеально работает. Ну что, это Китай. Вот здесь уже потерто. Ну сколько отъездил? Ну, 50 километров в прошлый раз. Сейчас вот от 70 километров уже вон вся эта типа надированное покрытие стирается. Стирается с одной стороны, это говорит о том, что в ногах присутствует как раз люфт. То есть работает. Но судя по ее цене за 5000, она так и должна работать. Еще раз повторяюсь, дешевая вещь, она и работает дешево. Вот. Колесико наше не спускает, которое мы заклеили. То есть не зря мы клеили, сэкономили запаску. Ну что, теперь одеваем баллоневый костюм и в лес за папоротником. Ну что, выбрали дерево, пристегнули цепью. Дополнительно вот таким легеньким, грамм 100 с копейками весит, пристегнули переднее колесо к раме. Ну, на всякий случай. Ну что, оделись в баллоневый костюм, штаны заправляем в носки, чтобы клещ не залез под штаны. Так. Вот навигатор наш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 спутников поймал. Так, вот мы на карте. Вот это с прошлого года осталась карта. То есть места, где находится папоротник, у меня уже отмечены. Поэтому будем... Вот точка П, папоротник. Поэтому пойдем по навигатору. Вот смотрите, это вот тот самый папоротник. Который солят, отваривают, жарят. Очень полезная трава. Выводит шлаки, радиацию, токсины. Но вот этот папоротник уже распустившийся, поэтому его брать нет смысла. Брать нужно вот пока он еще не распущенный. То есть приехали мы немного поздновато в этом году. В принципе, было тепло. Вот такой. Вот этот папоротник. Ну, можно вот этот взять. А в основном уже распустился.
Но это солнечный склон, поэтому мы перейдем в сопку на теневую сторону и уже там будем собирать. А так вот такой папоротник, который еще не распустился. Его собирают. Вот. Вот такой папоротник собирают, пока он еще не распущенный. Пока он молодой, вот так он выглядит. А вот это уже распустившийся. То есть его здесь очень много, но приехали мы поздновато. Надеюсь, что медведи папоротник сегодня не собирают. Идем по навигатору туда, где у нас отмечена точка папоротник прошлого года. Вот смотрите. Вот это еще молодой и распустившийся папоротник. Вот его и будем собирать.
Поменял уже 2 батарейки на экшн камере. Вот видите, кстати, батареечки всегда надо подписывать. Вторая, первая, у меня 4 штуки, чтобы когда вы батарейку разряженную в кейс положили, чтобы потом не перепутать. Всегда знаете, что первая, вторая, третья, четвертая. Вот. Кстати, вот в этих местах, помимо медведей, могут быть еще и змеи. Но змеи, в отличие от медведей, стараются уползти от человека. Поэтому главное смотреть под ноги, чтобы не наступить на нее случайно. А так, в принципе, змеи опасности большой не представляют. А вот медведи, эти существа любопытные. Они даже если не нападают, станут за деревом и будут смотреть за вами. Ну что, полчаса, чуть больше по лесу. Вот набрали пакет папоротника. Вот чтобы собрать столько, это надо где-то раз 500, а то и больше наклониться, поклониться. Вот это называется фитнес на свежем воздухе. Так, ну, а вернулись мы к велосипеду благодаря вот этому навигатору Garmin. Ему уже, наверное, лет 10. Служит верой и правдой. Если бы не он, я бы уже, наверное, тут раз 20 заблудился. А с ним как-то это проще и спокойней. Поэтому ходить в лес без навигатора и без компаса. Ну, компас для тех, кто умеет пользоваться, а навигатор, в принципе, для всех. Так что вот так вот. Ну все, сейчас выкатываемся на дорогу. Снимаем баллоневый костюм, потому что жарко. Но зато безопасно от клещей. Еще раз скажу, что вилочкой я недоволен. Ну вот, поначалу вроде ничего, по асфальту. А вот по таким вот мелко трясущимся дорожкам не очень. Все из-за того, что люфт. Ноги в штанах люфтят. Поэтому, ну, откатаю, сколько откатаю, вилку буду менять. К сожалению, приличные фирменные вилки на фэтбайке, в принципе, если продают, то продают уже под 15-20 ось, а здесь 9. И если брать фирменную вилку, то нужно уже менять втулку, а это либо новое колесо с втулкой, либо переспецовывать, ну это заморочки. А вот именно таких вилок под 9 ось хорошие фирмы не делают, к сожалению. Поэтому придется брать опять какого-то китайца. Но вот 2 фирмы рассматриваю: Болони и Пасак. В принципе, вот это вот безымянная, ну, сэкономил немного. В итоге пролетел. Названия нету, но фирма вроде называется Меиандиан. Меиандиан. Ну вот такую не берите. Вот. Вот сейчас думаю, вот либо Болони, либо Пасак.
две фирмы. Ну, кому-то нравится. Посмотрим. Ну, тоже там модели разные, надо смотреть. Самое главное брать вилку с регулировкой отскока. Если... Вот, видите, регулировка здесь есть, здесь все работает. И отскок работает, и демпфер масляный здесь есть, картридж масляный. Вот здесь пружина воздушная. Вообще, что такое вилка? Вилка, амортизационная вилка, это та вилка, в которой есть масляный демпфер в правой ноге. Здесь у нас либо пружина, либо воздух. Это одно и то же. Воздушная пружина, металлическая пружина. Вот, это есть на всех вилках. Это, скажем так, это просто пружина. А сам амортизатор есть не на всех вилках. Поэтому нужно брать именно пружинно-масляную, пружинно-воздушно-масляную вилку. Чтобы вот в этой ноге стоял масляный картридж. Ну, говоря, там поршень, масло перетекает с одной камеры в другую. Ну, не суть. Зачастую, если нет регулировки отскока, значит и этого масляного демпфера там нету. И будет вилка просто туда-сюда, туда-сюда. Ну, ничего в этом такого хорошего нету. Вот. А брать надо именно, чтобы был амортизатор. Но эти вилки уже подороже стоят. Вот здесь он есть, но зато люфт в ногах. Что-то сделали, что-то не доделали. Вот. Ну как-то так, все, собираемся. И мотаем в обратную сторону. Еще километров 20. Дорога более-менее нормальная, ровный асфальт. Поэтому мы включили круиз-контроль. Разогнали максимально наш байк в горку 32 километра в час. Вот. Напоминаю, круиз-контроль включается кнопочкой минус, стрелочкой вниз. Там, где вы регулируете мощность вашего двигателя, а длительное нажатие пару секунд включает круиз-контроль.
Ну что, добрались мы до того места, откуда стартовали. Вот. Проехали мы почти 40 километров. И почти половина аккумулятора. То есть в прошлый раз мы 42 километра проехали от одного аккумулятора, от одного двигателя. Сегодня с помощью педалей и двигателя, так сказать, совместно проехали почти такое же расстояние. А аккумулятора, ну, получается, разрядили где-то в 2 раза меньше. Вот. Что хочу сказать. Еще один такой нюанс по поводу крыльев. Крылья, когда дождь, грязь, конечно, они нужны, но во всех остальных случаях крылья это зло. Почему? Потому что это просто громадный воздухозаборник. Это просто тормоз, который тормозит постоянно. Ну, представьте ширину крыла на обычном велосипеде с обычными тонкими крыльями. Это не так заметно, хотя тоже тормозит прилично. А вот это просто громадный тормоз. Это раз. Второе, управляемость теряется. Это два. В-третьих, если отпустить руль на скорости, его начинает колотить. И это не потому, что восьмерка на колесе, это как раз из-за того, что вот ветер задувает в это крыло, и получается такая вот катавасия. То есть, ну, не знаю. В принципе, пока снимать не собираюсь, потому что, как бы, и так-то вон грязь летит. А если бы крыла не было, вся рама, весь аккумулятор, вообще все было в грязи. Хотя я еще ездил по более-менее такой сухой дороге. Вот. Еще раз по поводу вилки. Вилка работает, но не так, как мне хотелось. Могла бы лучше. А так, в принципе, велосипед, который у нас называется Shank Milo, в общем-то, в принципе, я доволен. Вот. Резина вот эта, Витара, в принципе, тоже, как бы, мне нравится. Вот. Ну, сегодня мы такой испытали экстрим небольшой. Поклеили камеру в дороге. И в общем так. Если использовать педали и двигатель совместно, где-то в горку двигатель, где-то там, или когда устали, можно даже помощник педалирования не устанавливать на максимум, можно поменьше. Ну, скорость будет меньше, но все равно помогать вам будет не так тяжело. То я думаю, на этом аккумуляторе 48 вольт 17 ампер часов и с двигателем 1000 ватт, вот этого аккумулятора, я думаю, должно хватить, ну, километров на 70 при такой совместной работе двигателя и ваших ног. Ну, где-то как-то вот так вот. Ну, на сегодня все. Всем удачи. Увидимся.